Еще ж одна мольба. Вы слушали сто крат стихи летучих дум небрежные создания, разнообразные заветные предания всей младости моей. Надежды и мечты, и слезы, и любовь, друзья, сии листы всю жизнь мою хранят. Молю, найдите их, невинной музы дани, сберите строгий свет, надменная молва, не будут ведать их. Увы, моя глава безвременно падет, мой недозрелый гений для славы не свершил возвышенных творений. Я скоро весь умру. Но тень мою любя, храните рукопись, о други, для себя. Когда гроза пройдет толпою суеверной, сбирайтесь иногда читать мой свиток верный. И долго слушая, скажите, это он, вот речь его. А я, забыв могильный сон, взойду невидимо и сяду между вами. И сам заслушаюсь, и вашими слезами убьюсь. И, может быть, утешен буду я любовью.